Добро пожаловать в мир Хига. И здесь вы найдете подробные инструкции по проведению осмотра легких с помощью аускультации. Поместите модуль стетоскопа в синее кольцо на базовом блоке, совместив рельефную линию на модуле со знаком замка на устройстве. Затем затяните его по часовой стрелке. Вот некоторые универсальные рекомендации для всех осмотров с использованием стетоскопа. Перед началом осмотра убедитесь, что вы находитесь в тихой и комфортной обстановке, свободной от посторонних шумов и присутствия других людей. Разговоры, шумы телевизора или колонок неприемлемы. И пациент, и оператор должны оставаться молчаливыми в течение всего осмотра. Разговоры запрещены. Для лучшего качества звука всегда размещайте стетоскоп прямо на голой коже. Если это невозможно, его можно разместить поверх тонкой одежды, например, термобелья или спортивной одежды. При осмотре женщин убедитесь, что стетоскоп не надавливает на бюстгальтер. Более толстая одежда или множественные слои запрещены. Во время осмотра легких пациент должен глубоко дышать через рот. Задача оператора — направлять пациента и напоминать о необходимости глубокого дыхания. При необходимости хороший признак правильного глубокого дыхания — мягкое движение грудной клетки, однако чрезмерно глубокое дыхание может вызвать головокружение. Полный осмотр легких состоит из 12 точек аускультации, 6 на груди и 6 на спине. Обращайте особое внимание на расположение. Используя анатомические ориентиры для точности, особенно внимательно относитесь к точкам 5 и 6, так как они расположены чуть сбоку от тела. Все точки аускультации всегда отображаются на экране устройства. Учтите, что точное расположение может варьироваться в зависимости от возраста и пола пациента. Перед началом осмотра убедитесь, что вы правильно и удобно держите устройство. Не сжимайте его слишком сильно и не нажимайте чрезмерно. Выберите осмотр легких в списке. Затем нажмите «Старт». Для начала аускультации в нижней части экрана вы увидите круглую центральную иконку, которая показывает статус записи устройства. Автоматически определяет контакт с кожей. Как только стетоскоп коснется кожи, начнется запись, что отображается зеленым свечением вокруг центральной иконки. Когда контакт прерывается, свечение исчезает, чтобы начать запись. Поместите стетоскоп на грудь пациента в точке номер 1, как показано в графике на экране. Запись начнется автоматически после контакта с кожей и продлится ровно 10 секунд. Прогресс отображается в виде круговой полоски по завершении. На центральной иконке появится зеленая галочка. Нажмите «Далее», чтобы перейти к следующей точке и повторить процедуру. Во время записи старайтесь не трогать или перемещать стетоскоп до окончания. В левом нижнем углу есть иконка пропуска, которая позволяет пропустить конкретную точку аускультации. Обратите особое внимание на точки 5 и 6 на груди. Пациент должен поднять руку, чтобы можно было разместить стетоскоп под подмышкой на уровне грудины. При осмотре спины сначала визуально определите позвоночник и лопатки. Перед тем, как помещать стетоскоп, делайте это напрямую на костях. Не разрешается самая распространенная ошибка — неглубокое дыхание пациента во время осмотра. Пациент всегда должен помнить о необходимости глубокого дыхания через рот. Роль оператора — следить за дыханием и при необходимости давать инструкции. Еще одна распространенная ошибка — неправильное размещение стетоскопа по неправильному месту на костях или на одежде. Стетоскоп должен полностью контактировать с кожей, и во время записи его нельзя перемещать или корректировать. В общем, помните, всего 12 точек для проверки, 6 на груди и 6 на спине. Каждая занимает около 10 секунд. Помещайте стетоскоп так, как показано на экране. Просите пациента глубоко дышать через рот. Оставляйтесь неподвижными во время записи и не двигайте стетоскоп. Избегайте следующих ошибок. Пациент недостаточно глубоко дышит через рот, неправильное размещение стетоскопа на костях или одежде, перемещение или повторное позиционирование стетоскопа